Меня развели на 5000. Спрашиваю девочку, которая вторая со мной работала, продавец. Она: нет, у меня никто этот, ну, как бы не расплачивался наличкой. Кстати, смотрите, если тинт нанести еще и под глаза, как раскрывается взгляд. Вот почему у меня в то время его не было? Я зареванная по улицам ходила. Когда поняла, что меня развели. Но я, если честно, до последнего не хотела в это верить. На следующий день у меня выходной день, ну, конечно, я поехала на работу, и мне девочка, которая вот старший администратор, говорит: мы посмотрели по камерам, и там вообще другая женщина. Ну, то есть я им описала, какая была, а они по камерам показывают, там вообще другая. То есть я, например, запомнила, что у нее светлые волосы, а на камере она с темными волосами. Реально была под воздействием гипноза. Представляете, как это страшно? Потом я вот как бы успокоилась, отнеслась как-то более философски к этой ситуации, но обрадовалась, что меня есть кому поддержать. Меня как бы на работе, конечно, поддержали, успокоили. Вот. Родители тоже, бабушки, дедушки меня поддержали, денег дали, чтобы я заплатила. Ну, только с той зарплаты, которую мне платили, ну, было нереально отдать вот это. Вот. Хотя, в принципе, на работе от меня и не требовали ничего, чтобы я там что-то возмещала, но я просто человек совести. Я так не смогла. Конечно, вам желаю никогда в такое не попадать, но если что, имейте в виду, что и можно найти положительные стороны.